постулат утверждает, что основной категорией, определяющей формат и направление грядущих перемен, является человеческая душа. Довольно противоречивый, конечно, постулат, ведь душу изучает такая наука, как психология, и ей уделено немало места во всей науке. Так в чем же, как говорится в Одессе, цимес этого утверждения? Поговорим о душе. Поговорим о душе, о том, что никому пока что неизвестно. И если, конечно, нынешняя психология утверждает, что она занимается вопросами логии, изучения души, то мы должны понимать, что нынешняя психология изучает не душу, а изучает проявление уже этой самой души в человеческой личности, но никак не самой души. Душа находится в облачении этой самой личности, и все те люди, которые сегодня проявлены, они проявляют себя только и только в личностном своем существовании, но никак не в душевном. И отсюда у большинства из такого рода личностей и создается ложное впечатление относительно того, что они, эти личности, действительно являются одушевленными. Отнюдь они могут быть вовсе и не одушевлены. Они могут существовать под влиянием или воздействием на их личности того, что мы называем как сфера разума, или тот набор субстанциальной энергии или субстанции, которая заполняет все пространство существования нашей планеты. И вот эта субстанция, влияя на ту же самую субстанцию, которая проникает в каждого человека и создает личность каждого из них и заставляет думать, опять же, каждую личность о том, что она является одушевленной. Но на самом деле нам необходимо понять весь механизм и весь принцип того, как, собственно, проявляется человеческая душа. Для этого нужно вернуться немного назад и понять, что эта самая душа изначально проникает в человеческое существование через вот эту вот серебряную нить, через сутратму, которая непосредственно вливает саму себя в сердечный человеческий центр. Именно через этот центр и проникает само существование человеческой души, которая из 4-го измерения проникает сюда, в наше 3-е измерение, непосредственно через человеческий сердечный центр. И потом уже из него, через кровь, эта душа, проникает в каждую клетку человеческого тела, тем самым наполняя ее жизненностью этой самой души. Вместе с тем, помимо вхождения этого вида энергии, который проходит через сутратму человека, проникают и другие энергии, которые исходят из реалий субстанций. И эти энергии непосредственно, мы называем их субстанции, чтобы отличать от энергии непосредственно 2-го луча, субстанция — это энергии 3-го луча. Вот почему они отличаются в произношении. Субстанция, проникая непосредственно через человеческие чакры, именно чакры, эта субстанция начинает формировать человеческую личность. Она проходит через нижний портал, который называется чакрой Муладхарой. Она проходит через 2-ю чакру, через чакру Манипуру, 3-ю чакру. И таким образом, у всех обычно людей она редко доходит, эта субстанция, до сердечного центра и останавливает свое развитие, как правило, на Манипуре, на 3-й чакре. Потому что дальнейшее развитие самого человека уже происходит в состоянии его души, когда непосредственно энергия, которая входит в состояние
анахаты, да, вот этой чакры, соединяется с субстанцией, которая опять же заходит в эту же анахату, вмешивается между собой, и происходит видоизменение акцента самой этой энергии и субстанции на существование ее уже в втором луче. Это энергетический процесс, абсолютно неформальный, и его можно понимать только лишь тогда, когда у человека развито понимание и восприятие энергии. Если человек не воспринимает и не видит этих самых энергий, для него они являются чем-то каким-то закулисным и заоблачным, то понятно, что все наши разговоры о том, что собой представляет личность и как она выстраивается из субстанции, да, и что собой представляет душа и как она создается из энергии второго луча, конечно же, для них будут просто обычными словами. Но для уже продвинутых учащихся, которые начинают понимать, что энергии, да, объективно существуют и они являются основой проявление каждого без исключения человека, так вот эти энергии взаимодействия между собой, то есть мы говорим об энергиях второго луча, который проникает через сутратму, и энергии третьего луча, которые выходят из энергетических центров, ну, пока что чакр, потом они превращаются в энергетические центры, когда эти самые центры способны преобразовывать третьелучевые виды субстанций во второлучевые. Только таким образом чакра превращается в энергетический центр. До этого она является все еще чакрой. Поэтому чакры участвуют в создании человеческой личности непосредственно сама сутратма и уже зарождающийся антахкарана, то есть тот канал, который связан непосредственно с шишковидной железой и через которую проникают энергии духа, ну или дживы, или эго в реалии существования человека, вот они непосредственно уже отвечают за создание в человеке, собственно, души. Все остальное, касающееся человеческих чакр и самого проявления человека как личности, есть не что иное, как просто существование этой самой личности, которая есть оболочка, которая, опять же, обрамляет человеческую душу, второлучевое, да, существование энергии, и не дает возможности человеку это второлучевое образование различить в самом себе, поскольку человек или личность человеческая, она акцентирована в основном своим вниманием на, опять же, функционировании своей собственной личности. Отсюда и нарциссизм, да. Чем он связан? Вспомним, да, древний миф или легенду о нарциссе, который увидел свое отражение в воде и влюбился в него. Именно этот самый нарциссизм присутствует у всех без исключения личностей. Они, конечно, скрывают это, но он проявлен как детская болезнь у шизоидов. Этот самый нарциссизм, детская болезнь эволюции человека. Нарциссизм, да, и она связана непосредственно с тем, что человеческое сознание начинает обращать внимание на существование своего не-я, своего отражения. Мы же отличаемся от того отражения, которое видим в зеркале. Отличаемся абсолютно всем, потому что если потрогать то же самое зеркало, оно будет абсолютно не таким мягким и теплым, каким является наша кожа. Это же плоскостное видение нас в зеркале отличается от объемного видения. Если мы понюхаем наше отражение в зеркале, мы не почувствуем никаких запахов, но вместе с тем мы же обладаем определенными ароматами, которыми излучаем. То же самое касается и вкуса, то же самое касается и ритмики проявления человека. То есть мы говорим, что видение человека своей личности
через его же «я» и созерцание его «не я» не есть признак того, что человек является душою. Это есть признак того, что да, возможно, эта душа уже в этом человеке существует, но она скрыта пока что в оболочке вот этой самой личности, в этом самом коконе. И поэтому она еще не родилась, она еще не проявила саму себя. Отсюда понятно, да, что сама душа это есть та концепция, которая имеет отношение ко второй Солнечной системе, к нашей Солнечной системе, и описывает состояние этой самой души, ее качественное существование, непосредственно эзотерическая психология, которая была прилежно, да, записана Алисой Н. Белли и является основным из базовых частей, да, учения тибетца. Эзотерическая психология. Ну, на самом деле мы называем ее психософией, чтобы отличать ее от психологии как таковой. Ибо в этой психософии и рассказано все то, что собою представляет человеческая душа. То есть оказывается, что в нынешнее время используется то понятие души, которое никакого отношения не имеет к нашей второй по счету Солнечной системе. Именно в наше время вся та психология, которая проявляется в нынешней науке, ни в коей мере не изучает душу. Она изучает проявление этой самой души в человеческой личности. Но это то же самое, как теология ни в коей мере не изучает Бога. Она изучает то, как этот Бог воспринимался теми или иными религиями, теми или иными верованиями прошлого. Но мы должны запомнить, что непосредственно сама душа, которая уже изначально при рождении через сутратму проникает в человеческое существование, в действительности начинает развиваться только лишь тогда, когда на нее, на это строительство, на это развитие этой души начинает влиять высшее Я, эго, дух. Именно дух является строителем этой души. Если этого высшего Я, духа нет, то и, соответственно, души как таковой у человека не будет. Итак, следует, наверное, всем запомнить, что личностная душа, создаваемая ограничениями социума и для самой же себя, или для эго с маленькой буквы, или же не я, это не индивидуальная душа, которая создается эго с большой буквы или дживой для всего человечества. Непосредственно именно так, но следует еще и помнить, что помимо вот этого второлучевого духа, который исходит из реалий существования дживы, в человеческое существование проникает еще и тот дух, который исходит из реалий субстанции, вместе с субстанцией, вместе с этой же жизнью. Поскольку если мы говорим о нисходящих энергиях второго луча, то эти энергии непосредственно уже, облекаясь субстанцией, входят через шестой луч в саму же реалию за пределы «не приступи порога» в субматериальность, и оттуда уже исходят энергии, для недоразвитых людей еще энергии шестого луча, то есть шестой подлуч третьего луча. Для развитых человеческих единиц это уже будут энергии седьмого подлуча, и следует понимать, что те энергии, которые выходят из реалий субстанции, они тоже обладают признаками высшего, только не я. Не высшего я, которое находится в дживе, а высшего не я, которое находится уже в проявлении той человеческой кармы, которая сегодня находится в этой же субстанции и которая постоянно проникает в суть существования каждого человека. И вот эта самая карма иногда вуалирует сама собой уже проявление этого высшего я или второлучевой сущности, которая дает человеку не словесное, восприятие мира, не те конкретные образы, которые, как правило,
относится к третьелучевым характеристикам отнюдь. Она дает впечатление, она дает совершенно иного рода восприятие сведений, чем то, что исходит от высшего нея, и которое проникает непосредственно уже в само существование человеческой личности через его же каузальное тело. Это второй постулат, то есть он имеет отношение к качеству второго луча, луча любви и мудрости. И поэтому душу надо рассматривать как качество, вмещающее в себя любовь и мудрость, а не как форму, которая постоянно ищет чего-то нового. Вот именно это надо и запомнить. Запомнить, что истинным строителем человеческой души является его эго, его джива, не какие-либо энергии, проникающие из субстанции, которые являются человеческой кармой. Мы сегодня встречаем огромное количество так называемых стремящихся, которые ушли с пути, действительного стремления, то есть они ушли от пути испытаний, им не нужны испытания, они не стремятся к этим самым испытаниям, они находят уютные уголки своего обитания в тех или иных местах, пользуются энергиями, исходящими из субстанциальной реальности. Это формальные энергии, используют эти же формальные энергии для выстраивания некого образного восприятия мира, который абсолютно отличен от того видения мира, которое создано солнечной духовной иерархией. Солнечная духовная иерархия воспринимает на сегодняшний момент весь мир, всю нашу реальность через качество. Все, что касается лунной духовной иерархии, чья активность находится в субстанциальной реальности, поэтому она освобождена от активности здесь, в нашей реальности. Но через человека эта активность проникает здесь, и этот человек видит это проявление лунной активности через те или иные формы, которые он считает за основу. Неважно, что это за формы. Это формы духов, формы прошлых богов, каких-то святых и прочее. Это все является ничем иным, как формами, но никак не качеством. Нельзя воспринимать ни монаду, нельзя воспринимать ту же самую Шамбалу, как некое формальное существование. Это есть в первую очередь высшее проявление качества, которое доступно для человеческой души. Если же личность говорит, что он пользуется каким-то монадическим умом и при этом постоянно этот ум формализует то или иное его окружение, то или иное действие, которое, опять же, находится рядом с этим человеком, то понятное дело, что вот такого рода луч, даже не стремящийся на сегодняшний момент, пользуется активностью своей субстанциальной реальности. И, как вы понимаете, что второй постулат, он имеет отношение ко второму лучу. И второй луч непосредственно как раз и создает в человеке то состояние любви и мудрости, которое может пройти только и только через человеческую душу, но никак не через человеческую личность. Так оно и есть. Человеческая душа есть непосредственно то качественное существование, которое находится в реалиях четвертого измерения, и оно проникает именно в существование человека через, опять же, восприятие его качества, но никак не формальностей. Вот почему для каждого человека важно теперь уже начинать различать, какие качества находятся в нем и какие качества его окружают. Именно это и даст возможность этому же человеку в будущем проявить в себе эту самую душу, потому что душа не может проявиться здесь через форму, потому что эта форма есть не что иное, как личность. Ну и что касается вот этой самой любви, которая возникает между мужчиной и женщиной, между мужчиной и мужчиной или женщиной и женщиной. Откуда она берется, эта самая любовь? Да все очень просто. Если у одного субъекта и у другого субъекта есть то количество энергии, которые дают им
этим субъектам возможность воспринимать уже свое качественное состояние, то эти два субъекта, обладая практически одинаковыми видами качеств, начинают притягиваться именно на основе этих качеств. Эти качества как бы соединяются друг с другом, создавая своего рода как бы критическую массу. И вот эти вот качества и открывают в самом человеке существование в нем души. Любовь, которая возникает между индивидами, это есть не что иное, как следствие того, что у этих индивидов действительно проявлена уже внутри этой оболочки их личности душа. И эта душа дает знать о себе именно этим состоянием любви одного субъекта к другому субъекту. Но в действительности каждый субъект должен обрести это состояние любви или это состояние души в одиночку, без какого-либо раздражителя или инициатора извне. Вот это и будет состоянием посвящения, когда в действительности эта любовь или эта душа уже у человека проявится и начнет затмевать своим качественным существованием формальное проявление человеческой личности.